Слава моя слава, Україні слава, батька наш Бендера, Украина мать. Все, мы едем в Пенсильванию. Вот мы в штате Нью-Джерси. Заехали, заправились и сейчас на Пенсильванию, туда. Все. Слава Украине. Добро пожаловать в Пенсильванию. Вот мы приехали. G12. Должно было быть G13, но G12. О, дети. Все нормально? But some of them don't. And so can you. Whatever your age, your sport, or your passion, we've got your back. And shoulders, knees, and toes. Book an appointment today at geisinger.org/Lackawanna. When you're eating McDonald's spicy chicken McNuggets, take a moment. Jobs do all the work for you. There's a lot of things you can say about Hornbeck Chevy downtown. One thing I better not hear nobody. Мы едем, не знаю. Олень к нам домой пришел. О, смотри. Ну все, поехали. Открой окно, не будет убирать, открой окно. Они не боятся здесь вообще. Открой, Алан, открой окно. Все, ушел. Behind the wheel. Мадам, не сюда. Может, это олени на пляже какают, а не собаки? Вот там, А, да. Да, вон. Вообще не боится. Привет. Слава Украине! Принеси мне баллон с газом. Сейчас Юля будет менять баллон с газом. Бо мужик это сделать не может, это проблема. Можем лучше туда? Хлебушек дать? Эй, привет, у нас гость.
Хлебушек дать? Как дела? Ну давай, сейчас хлебушка тебе дадим. Держи. Потом он на гамак залезет. Держи. Держи. Ты моя булочка. Да, и так. Can I do? Can I do? Да, да. Ему нравится булочка. На, сюда. На. Хочешь пойти спуститься? О, там Вероника еще есть. Вероника. Окружайте его, окружайте, давайте, сзади. У нас сегодня будет знатный шашлык. Спугнули. Ушел. Кидай. Кушай. О, Алан молодец, прямо так хорошо попал к нему. Короче, к нам еще гости вон пришли. Нормально. Сейчас скормим все им. Сейчас я хлеб принесу. One second. One second. Давай, заходи, не стесняйся. Давай, давай, давай. У нас тут все нормально. Чувствуй себя как дома. Только маленький кусочек отламывай. Ну да. Можно меньше чуть-чуть. Все нормально. Сегодня еще костер будем палить. Да, только маленький. Меньше чуть-чуть. Мама. На. На, мой хороший. Пяточки. А что у него за шрам? Что у него за шрам? Что у него за шрам? Сев, что за шрам у него? Ну, шрам какой-то. Серьезно, кто не понял? Кто-то на него напал. Тут хищников тоже может есть. Какие-то медведи, может. Давай, держи так, ложи туда. Вот это классно, да? But can they put it to the grass actually? Сейчас пока нет, сейчас пусть разгорится. Sure. Так, у нас чайник закипел. Вот и все. Закончился наш короткий вакейшн. Тут оленей немерено. Все. Всем пока.